Друзья, добро пожаловать на канал Фактограф. Сегодня мы поговорим об одной из самых загадочных и провокационных тем современного мира – о теории мертвого интернета. Вы когда-нибудь задумывались о том, что некоторые аспекты онлайн-мира могут быть не такими, какими кажутся? Что большая часть контента, который мы ежедневно видим в сети, может быть создана не людьми, а искусственным интеллектом? Вдруг все то, что появляется на наших экранах, является результатом манипуляций, направленных на создание иллюзии активности и разнообразия. В этом видео мы исследуем корни теории мертвого интернета и ее влияние на наше восприятие реальности. Вы узнаете, как алгоритмы и автоматизация воздействуют на наше поведение и активность сети. Приготовьтесь к увлекательному путешествию по закулисью цифрового мира, где реальность и вымысел переплетаются так тесно, что порой трудно отличить одного от другого. Но перед этим не забудьте подписаться на наш канал и нажать на колокольчик, чтобы не пропустить новые видео. А теперь поехали! Задумывались ли вы когда-нибудь, что интернет уже не тот? Что все в нем общаются уже как-то совершенно иначе? Новости постоянно дублируются, а люди в комментариях предпочитают просто перефразировать сказанное в оригинальном посте, делая это исключительно для того, чтобы вы перешли на их профиль. Если ваш ответ «да», поздравляем, ваше чутье вас не подвело, и вы приблизились к теории мертвого интернета. Поверьте, в этих ощущениях вы совсем не одиноки. Теория утверждает, что в сети почти не осталось живых людей, и интернетом управляют боты. Интернет умер в своей изначальной форме как платформа для свободного и подлинного общения людей и стал контролируемой средой, где большинство взаимодействий сгенерировано алгоритмами или автоматическими программами. Кто же стоит за всем этим? По мнению сторонников этой теории заговора, IT-гиганты, корпорации и мировые правительства, заинтересованные в том, чтобы продвигать свои товары и услуги и манипулировать умами населения. Несмотря на то, что по большей части это конспирология, крупица здравого смысла в ней есть. И если чаще всего теории заговора настолько притянуты за уши, что не вызывают ничего кроме смеха, то в этом смысле теория мертвого интернета выгодно отличается. Она обоснована лучше, чем другие. Особенно убедительной она стала с развитием чат-ботов на основе искусственного интеллекта. Живой человек в современном интернете значит гораздо меньше, чем ему хочется думать. В реальности балом правят цифровые сущности, боты и алгоритмы. И если верить теории мертвого интернета, то контент создают боты. Значительная доля комментариев, статей, постов в социальных сетях и другой информации якобы создается автоматически, чтобы формировать общественное мнение или генерировать прибыль. Алгоритмы, а не люди, формируют большинство обсуждений и трендов, создавая иллюзию массового участия. Живого контента с каждым годом становится все меньше, а вот ботов постепенно становится только больше. Сторонники теории верят, что рано или поздно искусственный контент станет единственным доступным в интернете, и любой текст будет подстраиваться в первую очередь под алгоритмы, а уже потом, если повезет, под людей. Эта теория обрела популярность на Reddit, YouTube и других платформах, где пользователи обсуждают свое разочарование в современной цифровой среде. Она отражает опасения людей по поводу дегуманизации интернета и влияния технологий на общество. Но откуда растут ноги? Как вообще возникла теория мертвого интернета? Впервые теория мертвого интернета появилась в конце 2010-х на имиджбордах. Имиджборды – один из видов форумов. Для них характерна возможность общаться анонимно и неформально. Первыми эту теорию начали обсуждать пользователи популярного имиджборда 4chan. Это была очередная странная конспирологическая загадка из мира странных людей. В 2021 году тезисы теории сформулировал пользователь Illuminati Pirate. Субъективные рассуждения, которые он описывал в своем посте на форуме Agora Roads Macintosh Cafe, неожиданно нашли отклик у широкой аудитории. Оказалось, что активные пользователи сети давно заметили, виртуальное пространство словно сузилось. Значительная часть контента вторична или выглядит сгенерированной нейросетью. Боты и фейковые аккаунты действительно, согласно алгоритму, наводнили социальные сети. Из года в год пользователи делятся одними и теми же историями, фотографиями и смотрят одни и те же видео, рекомендованные алгоритмами. В ходе обсуждений пользователи форума пришли к выводу, что в интернете почти не осталось людей и оригинального контента. Для них доминирование нечеловеческой активности над человеческой означало смерть.
Как бы драматично это ни звучало, когда же произошла смерть живого интернета? Сторонники теории считают, что примерно в 2016-17 годах. Спустя несколько месяцев гипотеза Illuminati Pirate получила широкое распространение благодаря опубликованной в журнале The Atlantic статье «Возможно, вы не заметили, но интернет умер 5 лет назад». Важно отметить, что теория мертвого интернета получила распространение еще до того, как пользователи интернета узнали о чат-GPT. Что же привело интернет к состоянию смерти? Ответ лежит на поверхности. В первую очередь, это социальные сети с искусственным вмешательством в человеческую интернет-активность. Вот вам 4 основных признака, которые указывают на то, что интернет становится все менее живым. Стремительный рост числа ботов. Это основной аспект теории мертвого интернета. Социальные сети переполнены фальшивыми профилями, созданными для распространения рекламы, пропаганды или дезинформации. Боты могут создавать контент, завышать показатели вовлеченности и даже имитировать диалоги в комментариях. Они копируют поведение реальных людей, но их цель – манипуляция общественным мнением. В 2016 году американская компания Imperva, занимающаяся безопасностью, опубликовала отчет о трафике ботов и обнаружила, что автоматизированные программы ответственны за 52% веб-трафика. Эти данные использовались в качестве доказательства в отчетах по теории мертвого интернета. Автоматизированный контент. Алгоритмы машинного обучения способны создавать статьи, посты и комментарии, которые выглядят вполне естественно. Например, новостные сайты часто используют программы для генерации новостей на основе данных, поступающих в реальном времени. Алгоритмические рекомендации. Платформы вроде YouTube и TikTok предлагают пользователям контент на основе их предпочтений, анализируя данные о предыдущих просмотрах. Это создает иллюзию персонализированного подхода, хотя на самом деле пользователь может оказаться в ловушке бесконечного цикла рекомендаций, созданных машиной. Отсутствие взаимодействия. Многие пользователи интернета предпочитают пассивное потребление информации вместо активного участия в обсуждениях и создания собственного контента. А раз активности нет, то большинство комментариев под постами и статьями оставляют боты или случайные прохожие, а не настоящие участники сообщества. Сегодня социальные сети продолжают активно интегрировать ИИ в свои платформы. Это создает ощущение пустоты. Информации много, а смысла и глубины меньше. Бота-фермы, имитирующие активность в комментариях. Дипфейк-технологии и полностью фальшивые личности. Боты, обеспечивающие успех только тем авторам, чьи взгляды удовлетворяют требованиям алгоритма. Такова реальность интернета, где все меньше места для живых людей. В 2020-х годах появился термин AI-слоп, что переводится как «помойка» или «отстой искусственного интеллекта». Этот термин имеет уничижительное значение и обозначает низкокачественные медиа, включая тексты и изображения, созданные с использованием технологии генеративного искусственного интеллекта. Посты с практически одинаковыми душещипательными историями, которые появляются из ниоткуда в вашей ленте, короткие видео с одинаковыми сюжетами и неестественно двигающимися, похожими как близнецы персонажами. Это и есть тот самый отстой, созданный нейросетями. Боты заставляют реальных пользователей верить, вовлекать и повторно публиковать контент, размещенный ботом. Они не только распространяют фейки, но и натравливают друг на друга противоборствующие стороны того или иного политического вопроса. На каких ресурсах мы чаще всего встречаем фейковую активность? Twitter. После покупки соцсети в 2022 году Илон Маск неоднократно заявлял о засилье ботов на платформе. От 5 до 11% пользователей лишь имитировали поведение живых людей. Миллиардер пробовал различные методы борьбы с армией ботов, от введения временного лимита на количество просматриваемых постов в день до предложений сделать Twitter платным. Все инициативы пользователи сети встретили с негодованием. Мета. В Facebook давно уже распространяются и публикуются ботами абсурдные картинки, которые сгенерированы искусственным интеллектом. Вы точно хоть раз видели странных котов, милых семей с детками, фото молодоженов или именинников, которых обязательно поздравляют сотни неизвестных аккаунтов, среди которых микс реальных людей и ботов. Согласно отчету Meta, Facebook только за полгода в 2022 году отключил порядка 3 миллиардов фейковых аккаунтов. TikTok. В этой соцсети также активно распространяются видео, сгенерированные нейросетями.
Созданные искусственным интеллектом аудио, картинки, ролики и даже аватары постепенно заполняют контент на платформе. Пиковой точкой вовлеченности нейросетей в медиапространство выглядели ролики с танцующими младенцами, одетыми в костюмы овощей и фруктов. Видео стало мировым трендом, а старшее поколение пользователей, принимающее на веру все, что транслирует голубой экран, искренне удивлялось не по годам смышленым деткам. Тренд выявил печальную правду об уровне критического мышления бумеров в интернете, поколения примерно 1946-1964 годов рождения. Можем ли мы в 2024 году заявить о том, что живое общение в соцсетях полностью умерло и все заполонили боты? Нет. Последний отчет той же компании по кибербезопасности Imperva показал, что почти половина трафика формируется благодаря ботам. При этом боты эволюционируют, их все сложнее отличить от настоящих людей. В другом исследовании, опубликованном AWS 5 июня 2024 года, сообщается, что 57,1% всех текстов в интернете являются машинными переводами. А согласно текущему исследованию Originality AI, одного из самых известных на данный момент инструментов обнаружения искусственного интеллекта, 13% контента на сайтах созданы искусственным интеллектом. Мы согласны, что цифры довольно высокие, и в последнее время люди часто начали использовать искусственный интеллект. Тем не менее, это не означает, что интернет действительно мертв. Да, ChatGPT или Gemini может автоматизировать производство контента. Однако на нынешнем уровне его развития мы можем отличить настоящий контент от фальшивого. Теория мертвого интернета поднимает важные вопросы о будущем человечества. Она заставляет нас задуматься о том, куда движется наше общество. Возможно, теория преувеличена, но нельзя отрицать, что технологии меняют наш мир. Нам стоит помнить, что интернет — это инструмент, которым мы должны управлять, а не наоборот. Только сохраняя критическое мышление, баланс и осознанность, мы сможем избежать превращения цифрового мира в мертвое пространство, где правят алгоритмы и боты. И пока в сети много пользователей, за аватарами которых скрываются реальные люди, нельзя говорить, что интернет умер. Друзья, спасибо, что досмотрели до конца. Не забудьте поделиться в комментариях, что вы думаете о теории мертвого интернета.